Так, Land Cruiser 200. Проверяем шум. Когда заводится. Определить, что это. Вот опять перестал. Вот, ребята, купил вот такую вот вискомуфту айсиновскую. Вот она. Вот она, как выглядит. На обратной стороне. Короче, выбирал между NPV и IC. На NPV прямо выбито здесь. Сделано в Японии. На этом ничего такого не написано. Но выглядит этот посолиднее. Он как-то побольше и потяжелее выглядит, чем NPV-шная. В общем, буду ставить. Потом посмотрим результат. Вот она старая. Никак не определишь. Я ее крутил. И так, и сяк. Все вранье, как они определяют там. Также тугая она. Ну, может быть, чуть-чуть, может, что-то слышно. Может быть, на машине она сильнее слышно, эти скрипы. Но вообще визуально, там, например, невозможно определить. Теперь посмотрим. Все поменяли. Вот новая стоит. Сейчас заведем. Послушайте. Тихо. Никаких скрипов, ничего нету. По крайней мере, пока